Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой. Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
же мать! Кто это там шумит? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?